The Russian language. Русский язык. Numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Greetings and phrases. Привет. Доброе утро. Добрый день. Добрый вечер. Спокойной ночи. Пока. До свидания. Да. Нет. Возможно. Хорошо. Спасибо. Пожалуйста. Извините. Мне очень жаль. The parable of the prodigal son. Затем он сказал: «У одного человека было 2 сына. Младший сказал отцу: „Отец, дай мне часть состояния, которое мне причитается“. Тогда отец разделил между ними имущество. Прошло немного времени, и младший сын собрал все и отправился в далекую страну. Там он промотал свое состояние, живя разгульно. Когда он истратил все, в той стране начался сильный голод, и он оказался в нужде. Тогда он пошел к одному из граждан той страны и уговорил того нанять его, и тот отправил его на свои поля пасти свиней. Он мечтал насытиться стручками рожкового дерева, которыми питались свиньи, но никто ему их не давал. Придя в себя, он сказал: «Сколько наемных работников у моего отца имеют хлеб в изобилии, а я здесь умираю от голода. Встану, пойду к моему отцу и скажу ему: „Отец, я согрешил против неба и против тебя. Я уже недостоин называться твоим сыном. Прими меня как одного из твоих наемных работников“». Он встал и пошел к своему отцу. Когда он был еще далеко, отец увидел его и сжалился над ним. Он побежал, бросился ему на шею и нежно поцеловал его. А сын сказал ему: «Отец, я согрешил против неба и против тебя. Я уже недостоин называться твоим сыном. Прими меня как одного из твоих наемных работников». Но отец сказал своим рабам: «Скорее, принесите самую лучшую длинную одежду и оденьте его. Наденьте ему на руку кольцо и на ноги сандалии. Приведите откормленного теленка и заколите его. Мы будем есть и веселиться, потому что мой сын был мертв и ожил, был потерян и нашелся». И они стали веселиться. В то время его старший сын был в поле. Когда он, возвращаясь, подходил к дому, то услышал звуки музыки и танцев. Он подозвал одного из слуг и спросил у него, что происходит. Тот сказал ему: «Пришел твой брат, и твой отец заколол откормленного теленка, потому что тот вернулся живым и здоровым». Он разгневался и не захотел войти в дом. Тогда его отец, выйдя, стал уговаривать его войти. В ответ он сказал отцу: «Я столько лет служу тебе как раб и никогда не нарушал твоих заповедей, но ты ни разу не дал мне козленка, чтобы я повеселился со своими друзьями. А как только пришел этот твой сын, который проел твое состояние с блудницами, ты заколол для него откормленного теленка». Тогда отец сказал ему: «Сынок, ты всегда со мной, и все, что у меня есть, твое. Мы стали веселиться и радоваться, потому что твой брат был мертв и ожил, был потерян и нашелся».